Магия слова. Ричард Крэшо. Пылающее сердце. О, сердце благородное, живи в словах неувядающей любви, всем языкам, народом, расстоянием. Явись одним слепительным пыланием, гори, жги, погибни и восстань. Скорби и мучь, кровоточи и рань. В бессмертном ореоле вечно шествуй, заверх страданию и совершенству. Борись и, умирая, побеждай. И мучеников новых порождай. О, факел мой, примером светоносным, восторжествуй над этим сердцем костным, разящий силой слов лучами дня. Прорвав броню груди, ворвись в меня и унеси все то, что было мною, с пороками, с греховной суетою. Как благо я приму такой разбой, как щедрый дар, неспосланный тобой. Молю тебя и заклинаю снова наитием твоего огня святого, орлиной беспощадностью речей и голубиной кротостью твоей, и всем, что претерпела ты во имя любви и веры, муками твоими, огромной страстью, жгущей изнутри, глотком последней пламенной зари и поцелуем тем, что испытала душа, когда тело отлетало, его блаженством полным, неземным. О ты, чей брат небесный Серафим, молю тебя и заклинаю снова, не оставляй во мне меня былого. Дай так мне жизнь твою прочесть, чтоб я для нового воскреснул бытия. Магия слова.